Площі квартир та нежитлового приміщення у житловому будинку. Капеживо пропонує вам проєкт тарифу по дружбі народу 15: тариф для будинків вище першого поверху складає 2,38, а для першого поверху рубль 74. Составляющих тарифа квартирной платы является обслуживание внутридомовых сетей. Размер тарифа 60 копеек на 1 квадратный метр. По, что касается нашего предприятия. Почему разные тарифы? Потому что КПЖ указывает свои услуги, а складова тарифа по инженерным сетям передана на нашему предприятию. 60 копеек за квадратный метр. Так же само, как... площади, да? Да, У вас вопросы есть, Давайте. Есть вопрос. Игнатьева Виктория Владимировна, 164-я квартира. Я живу на первом этаже. У меня проблема постоянно с затоплением снизу. За прошлый год у меня 6 затоплений было. Ребята, извините, у меня линолеума в квартире уже нет. Он весь тянулся. И проблему не можем найти. Кто засоряет, есть такая услуга, что, допустим, должны э, проверять вот эти стоки, которые в основную трубу в этом входят. У меня даже такой случай был, 1 января люди все отдыхают выселятся, а я э, ловлю ковры и все остальное, и сушить негде. Понятное дело, это по проблема культуры. Ваших жильцов. Да, я с вами согласна. Предприятие не виновато, то что люди праздник, не праздник, так себе повели, что-то вылили в канализацию. Мы же приходим, чистим, понятно дело, устраняем эти засоры. Ну, а вы первый этаж, да, от этого так страдаете. мне вот дальше, я, например, не могу запланировать ни ремонт в квартире, потому что, ну, смысл какой. Я сделала ремонт в, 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 в туалете. Ну, и, и это да. все опять да. да. по косточке, и что да. мне? Я плачу. Почти... У вас засоры получается не по вине того, что э, трубы э, как бы засоляются. А вот, вот, да, и вот с кухни когда идут, вот творога. То, что вот. с кухни ваш лежак, это вы должны сами его прочищать и все на свете. Мы э, прочищаем только стояки центральные и это вот стояки это, я сама. Я это так понимаю, проект. обратным ходом Да, идет. обратным ходом все идет. Так вот это не дано жильца проблемы, да, проблема. Не но, но и не вина предприятия, что, да. что... Года отведения. Как пройдет. мне, например, как мне жить уже в да. таких условиях и платить? Я или... чему хочу сказать устраняются засоры, которые произошли по вине предприятия, что стоят, засолился и он не прочищенный. Либо из-за того, что жильцы что-то бросили непотребное. Скорее всего, что не скорее всего, а так оно и есть, потому что жильцы не аккуратно пользуются канализацией. Понятно. Это сто процентов. Я 100%. хотела задать вопрос. Ваши услуги предоставляется, например, там раз, три месяца проверять эти трубы, Весили. просто Правильно. чисто Вер решение, да, решение, да, решение два, раза, два, раза, два раза в год стояка центрального да. центрального стояка канализации. Да, перед... Но если туда живете, кидают, раз как раз. вы говорите, шесть раз на год или шесть раз за то время, сколько вы там живете, а живете вы там сколько лет, десять, шестнадцать лет. лет. Ну, ну, мы знаем, да, мы знаем, да, понятное мы неоднократно чистили и вы были свидетелем. Чтобы Что оттуда вытягивается? Только причина или тряпка. Культура жильцов. Посторонний предмет канализации. Да. По вашему дому, по вашему дому мы уже проходили из комиссиона и объясняли жителями, как пользоваться, и вешали Памятки. на стенды, все полностью. Мы проводили эту работу. Ну, как видите, результатов батарею вот они... это, это самое за счет сок, ну, жильца. Mm -hmm. И еще такой вопрос интересует. А, у нас в городе практикуются счетчики на те, на тепло, на тепло. Я знаю, в некоторых городах уже есть ну, у нас нет, у нас нет, нет, да. нет а, Желание, вопрос желание квартира съемчиков ставьте. Можно, да? да а поставьте, как да. это все будет регулироваться, как это я смогу платить. Вы сами себе будете регулировать тепло, да, а показания... Где я это снимают. все буду оформлять. Вы должны, вы должны написать заявление, что если вы приобрели счетчик, mm -hmm. но ну вы должны приобрести счетчик сертифицированный, mm -hmm. который поверенный. Mm -hmm. Да, mm -hmm. и сертифицированный, который наше предприятие установит вам mm -hmm. и mm -hmm. запланирует, и постоянно mm -hmm. будет проходить, снимать, ну как постоянно, показания будут снимать. минимум на подъезд. Это показать, зачем? Минимум. Ну, минимум. Это э, вопрос в чем? Э, люди делают евроремонт и меняют вот такие батареи и платят так же само, как я плачу вот за вот такую маленькую батареечку юж, южного варианта. у вас 30 сантиметров. Да. да. Я, я, я например, поставлю свой счетчик, и я могу регулировать свое тепло в квартире. Хочу теплее, смотрю, что я не могу платить, сколько за Я прошу прощения, Андрей Анатольевич, остается а а -а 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 -а. с Натальей сделать. Ну, не теплее, но во всяком случае, оно будет. Нельзя, да? Поставить. Это физически невозможно по, технологии. Ну, а, например, как это, чтобы подъезд поставлен? это подъезд, подъезд. надо собираться, решать, этот вопрос.

вам даже, если вложить в этот прибор большие деньги, при низких тарифах достаточно, срок окупаемости его очень большой и ну, особо нет смысла. Там, в больших городах, где тарифы уже давным-давно высокие, грубо говоря, в пять раз больше, чем у нас в городе, там это практикуется. У нас это еще как бы, такой вопрос открытый. Еще вопрос представители ЖЭКа, да? Вот у нас, как известно, 15-й дом на 7 ветрах. Мы живем на двух трассах. Трасса у нас за балконом и трасса у нас уже во дворе. Как можно к кому обратиться? Вот это вот сделали просто автостоянку. Вы, вы знаете, как к вам туда аварийка даже заехать иногда не может. Особенно это в выходные дни, когда субботний рынок, это все летит, все пакеты, все бумаги, весь мусор, все в нашем дворе. Просто жаль этого дворника, который чуть ли не с очком за металликами, гоняется за этими пакетами. И тоже мы платим какие-то деньги за уборку территории, платим этому... Ну, вы, наверное, как-то там регулируете зарплату у этого дворника. Она у нас, конечно, со своим характером, но я представляю, что я бы там всех бы перекусала, перегрызла бы за то, что я убираю, а вот так вот относится к моему труду. И не то, что сами жить, жильцы этого дома, а от элементарного, с рынка этот мусор. Вы же как-то все вместе, там у вас объединение, ну решите этот вопрос. Можна відповідати вже. По-перше, по, по автотранспорт, який стоїть у вашому дворі. Значить, неудобно не тільки людям, які там проживають. Неудобство, перш за все, складають ті люди, які залишають свій транспорт, це комунальне підприємство. Нам дуже важко забирати сміття, особливо дуже важко забрати його в зимовий період. Коли у нас іде ожеледиця і практично машина сунеться по льоду, а тут ще і стоїть дуже багато транспорту. І ви, мабуть, звернули увагу, що на сміттєкамерах є у нас написи стоянка транспорту, запрещена». На карті сміттєкамери, але на це ніхто не реагує. Комунальне підприємство жалова не має права. Штрафувати, предупреждати, вивозити даний автомобіль, а взагалі немає ніяких прав. Неодноразово я особисто піднімала це питання і на комунальні дні, і виконкомі. Піднімала це питання навіть на сесії міської ради. Прав таких немає. Це не прибудинкова територія. І кожна людина вправі заїхати на свою територію. Все. Ну, і ще можна да, з органами міліції. Я не знаю, ви не можете, це можете, це ви можете з цим можна... питанням звернутися до міського голови. Що я... міський голова розпише, збере яку то чи на рамку? Чи, я не знаю що, можливо, щось десь подіє. але саме комунальне підприємство не може зробити нічого. Нам також це великі-великі неудобства. Це не діти у, у нас немає ігрової площадки. У нас дітям нігде грати. Мої діти вже взрослі, вони виросли в этой амброзії, в, в этом. Там даже нет спортивной площадки. Ну, Ворота как-то как там поставили. Ну, отходите, а у нас много появилось пенсионеров во дворе. Они не могут сесть, отдохнуть, потому что дети мячиком играют, попадают, конфликты получаются, понимаете. И мячик падает на машину, которая стоит не одни десятки тысяч долларов. Сейчас дорогостоящие машины. Получается, что этот папа стоит и трусится, потому что его ребенок, он хочет поиграть негде, вот хотя бы оградить вот эту спортивную площадку, песочницу какую-то. У нас до сих пор мы белье э, люди носят к третьему подъезду вешать. У нас нету даже вот этих вот э, белевых веревок где-то э, висит. Вообще у нас как двор какой-то, вот я хожу вот, по городу, не обидно. То ми вже 16 лет, вибачте за тавтологію, живемо в Кавкозі. Ну так, що вас ще не застріли, не застроїли. Не там честь міської території, який росте амброзія і вже її не обслуговує. Через то так і виходить. Далі строїться Ощадбанк, теж строїться. Там Карлован, який був Вам, уже годом, за забитий щетбанка, дошками, Ну це зараз він недавно почав будівництво своє. А то взагалі, а то взагалі ж там нічого не було. Тут росли тільки бур'яни. Ну, когда полностью застроится ваш той участок, возможно, будет по-другому. А пока ну, а территория, якого... Хорошо, а кто, кто, кто отвечает, будет? например, кому обратиться насчет этой амброзии? У меня ребенок, у него аллергия на амброзию. Три месяца в году выброшенных из жизни. Городские Все, мы дышать не можем, я ни форточку не могу открыть. У нас проблема ужаснейшая. Мы каждый раз Вы имеете в виду какая Валития. территория, которая между вашим домом и трассой или в эту сторону, где стоит? Между нашим домом и трассой, и вот сюда э, стоянка. Амброзия <связывая> а, она не выбирает, она да. растет, где Потому а что территории из закреплены за разных предприятий, понимаешь? Вот. Она городу вот, принадлежит территория. Э, территория городская, но да. предприятия обслуживают разные. Поэтому надо определить, какая точная территория вас интересует. А здесь вот сейчас напротив у меня сидят только одна организация или предприятие одно, которое обслуживает. Две аллейки или это предприятие, которое обслуживает вообще территорию? Мы обсуждаем паркплату, понимаете, что складывается В нее, в нее, если я правильно понимаю, я думаю, эта тема нам обоюда интересна. Потому что, извините меня, я понимаю, портников сократили, мало людей, не хватает там их времени, допустим, рабочего, но тем не менее... Вот я поддерживаю это амброзия, она и мою семью коснулась, и жена, и сын болеют этой э, аллергией. аллергией. Вот. И это касается не только болезни, это касается еще и чистоты визуального нашего порядка Мужчина, и Території, які прибудинкові і відносяться до будинку, обслуговує КПЖ. Обслуговує той комплексний працівник, який бігає за бумажками, також і викошує траву і дивиться за територією. На наших територіях немає бур'янів людини і немає амброзії. Я вам можу на скільки показати. О, Ось паспорт це -пас, технічний -пас. паспорт, технічний паспорт БТА. І оцей дитинку є. Да, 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 это, это, не это не пирожные или дом с другом, она там Вот это Это, пирожные. Пирожные. это не, не территория, она не относится от, до будинка. От дома, от панели дома, сколько метров? там метра пять, наверное. Это все условно нарисовано? Ну как условно? Нет, там видно, видно. Из балкона, где ты выходишь, видно вашу территорию,